Добрый день, меня зовут Татьяна Тавтай. Небольшое видео о том, как я использую откашливать от фирмы Respironics. Нам его необходимо использовать в связи с тем, что Надя, моя дочка, она не кашляет. Его рекомендуют использовать для некашляющих или с слабым кашлевым эффектом людей. Значит, он позволяет поднять мокроту из легких в более высокие отделы, откуда ее там легче намного уже оценировать и, соответственно, облегчить состояние, ну и не заболеть. Вот. Работает этот прибор у нас от сети 220. Если будете заказывать в Штатах на eBay, будьте готовы к тому, что вам придется купить трансформатор понижения напряжения. Значит, что у нас здесь на лицевой панельке? Кнопочка включения-выключения. Дальше вот этот ряд крутилочек, он регулирует время, которое будет вдох, выдох и пауза. Значит, inhale, in, внутрь, вдох. Вдох показан на зеленой стороне вот этого приборчика. И тоже написано inhale. Соответственно, вы увидите, как будет стрелочка отклоняться в эту сторону при вдохе. Exhale – это выдох, это сторона приборчика, это время, за которое будет он выдыхать. И пауза. Пауза – то время, которое будет задержка, остановка между вдохом и выдохом. Значит, у меня ребенок, соответственно, детские настройки. Я вам сейчас о них расскажу. По крайней мере, с них стоит начинать. А дальше вы под своего ребенка сможете всегда подстроить и увидеть, почувствуете, что лучше. Вдох единичка. Я считаю, что это в секундах. Может быть, я не права. Я не самый большой специалист. Я посмотрела несколько видео, получила рекомендации. Ну, вдох единичка. Выдох чуть меньше единицы по времени, и пауза должна быть между нулем и единицей посерединке. Это все, что касается времени. Дальше у нас есть такой вопрос, как мощность вдоха. Вообще мощность и мощность вдоха. Вы ее должны так настроить, чтобы первый раз, когда вы включите прибор и будете его применять на ребенке, у вас давление будет 20 и 20. То есть 20 вдох, 20 выдох. Это стартовая позиция. Дальше вы потихонечку наращиваете и смотрите по вашему ребенку, сколько будет комфортно, как будет результативно. Возможно, до 40. То есть это вполне нормально для детей. Надя у меня маленькая. У нас, например, настройки чуть больше 20 и почти 30 на выдох. Так что это с помощью вот этих вот рычажков настроите, почувствуете, увидите, как здесь будет. Inhale flow это как бы мощность вдувания. И если вы ставите на единичку, вот на одну вот эту вот стрелочку, то он будет меньше. Если на такую, то больше. В моем случае, ну, мне кажется, что у нас результативный такой вариант, когда оно приблизительно одинаково вдох и выдох. Соответственно, если ставить сюда, то вдоха совсем мало воздуха, а на выдох больше. Ну, пробуйте, смотрите по ребенку. Мне нравится вот так. Дальше у нас есть переключатель, меню и ауто. При включении прибора вы всегда должны, у вас должен быть меню. Это значит ручной режим. В ручном режиме вы можете ручками вдохнуть и выдохнуть. Вы можете таким образом проверить прибор или можете откашливать так ребенка. Ну, мне больше нравится автоматический режим для откашливания. И я, собственно говоря, и проверяю настройки тоже в автоматическом режиме. То есть моя последовательность действий, я подключаю сюда то, что нужно для
ребенка, включаю прибор на меню. Дальше я проверяю настройки, правильно ли они работают, включаю авто, упираю ту часть, которая должна вести к дыхательным путям, в что-нибудь твердое, в моем случае это пеленка, и смотрю, что будет показывать прибор. Показывает ли он те значения, которые я знаю, что они правильные. Если показывает, окей, переходим к кашлю с ребенком. Если нет, то вот уперев в пеленку, подкручиваю значения, потому что при незначительном проходил кто-то мимо, задел, вытирали пыль, очень легко сбиваются крутилочки, и вы можете случайно не так покашлять. Теперь я расскажу о расходниках. Первое, то, что вставляется в машину, это фильтр. Он годен 3 месяца со дня начала использования. Дальше вот этот шланг, это контур. Потом переходничок крокодил, он ведет к трахеостоме. Или маска, она тоже подключается для вашего ребенка, в зависимости от того, что у вас. Я поменяла на маску, чтобы вам показать, как оно с маской. Последовательность такая. Включаем, вставляем фильтр, берем маску, включаем прибор, он начал работать, переключатель на меню, и теперь проверяем, прежде чем использовать. Уперли и смотрим, какие значения. Вот так кашляет моя дочка. Ну, а теперь я покажу это на себе. Переключаю. Он начал работать. И вот в том перерыве, в паузе вставляю. После того, как я завершила, переключаю на меню. Таких вдохов-выдохов можно сделать 4-6. После того, как мы вот так прокашлялись, оставляем машину в таком состоянии. Идем, санируем ребенка, убираем лишнюю мокроту, возвращаемся и опять включаем и начинаем кашлять. Вот так. И так можно сделать 3 подхода. Например, с Надей у нас один подход. Один подход по 4 кашля, 4-6 кашлей, и ей достаточно вполне для того, чтобы мокрота подошла. У нас трахеостома, я ее спокойно из трахеи санирую. И в день мы делаем так 1-2 раза. В случае болезни или необходимости разных ситуаций, конечно, делаем больше. Как мы ухаживаем за этим? Значит, желательно каждый день промывать в мыльном растворе вот этот контур, маску или переходничок и оставлять на ночь под пеленочкой высыхать. Раз в неделю надо более серьезная дезинфекция или в растворе уксуса, или в специальном дезинфицирующем растворе. Отмачиваете положенное время и все. Сам прибор можно протирать, ему больше ничего не надо. На этом все. Надеюсь, было полезно, и вы для себя что-то узнали новое. Желаю вашим деткам здоровья, счастья, всех благ, чтобы была помощь нужная в нужный момент, чтобы находились хорошие врачи, чтобы всегда был только шаг вперед и хорошего настроения, оптимизма. Под видео будут ссылки на официальные видео от Respironics, в которых на английском языке то же самое, то, что я рассказала, в общем-то, указано. И будет ссылка на мою страничку в Facebook. Пожалуйста, если будут вопросы, пишите в мессенджер. Не обещаю больших каких-то свершений, но что-то вдруг могу подсказать. Счастливо!